Николаевич, вы много десятилетий руководили Союзом композиторов СССР. Да. Yeah. Есть такое понятие охрана авторских прав композитора. Я хорошо знаю нашего липецкого инспектора РАО по Липецкому Да. Yeah. Мне доводилось видеть, как он вот с некоторых исполнителей, где кто приезжает, заставляет просто-напросто, требует. Покажите бумаги, покажите то-то. А если у вас разрешение того или иного автора, чтобы не было пиратства? И некто это воспринимает амбициозно. Ничего, он правильно делает. Правильно делает. Он делает то, что ему полагается делать. Авторский закон – это строжайший закон, которого надо придерживаться. И это касается не только музыки, это касается и науки, и литературы, и всего. Так что он делает абсолютно правильно. Это строжайший закон, который на всей планете очень неукоснительно исполняется просто вот фамилия золотарева я иногда с некоторым беседу вот, даже с телевизионщиками вот ну что греха таить многие телевизионщики грешат этим для того чтобы взять музыкальный какой-нибудь фрагмент надо брать иметь разрешение от автора чтобы использовать в эфире Правильно. как вы считаете который человек знает как что это такое что это должно быть по закону россия – Восстановить законные права именно всех авторов? – Нарушать закон об авторском праве никому не дано. Это строжайший закон, за которым следит государство. Он подписан всеми государствами, есть конвенция, Бердской конвенция, подписан всеми государствами мира, и отовсюду собирается гонорар за исполнение произведений каждого композитора, где бы он не исполнялся вот так